Здравствуйте. Вас приветствует ежитец, командир, председатель общества Курск. Сегодня мы приехали в город Гольчево, северо-западная часть Польши, где на его окраине стоит памятник, посвящен павшим советским танкистам. Мы решили его восстановить. Сейчас он в очень ужасном сохране. Посмотрите. Для реализации этого проекта, конечно, нужны деньги. Сейчас в Калининграде идет сбор денег для этой цели. Сбор денег организовал мой друг, товарищ Андрей Амельченко. Потому мы вас просим о финансовой поддержке. Мы не забываем о ваших солдатах, а вы тоже о нас не забывайте. Не забывайте о тех, которые в Польше пытаются, ухаживают за памятниками вашим солдатам. Всем привет! Говорил ежитец общества Курск. Czy tam się trzymać? Nie przeciągnij tylko. Здравствуйте, говорит ежитец. Мы второй день занимаемся памятником советским танкистам, павшим в боях Второй мировой войны. Если погода не помешает, завтра закончим нашу работу.
My już ustanowili z wjazdu. Pytałem się udalić starie korni, które je isporcili, a znowu pamiętnik. Roboty mnoga, no postaram się zawsze zakończyć. Dlatego, że tu nas ждет drugie pamiętniki. W tym числе samy główny pamiętnik w Mikolinie. Szlem priwiety wszystkim kaliningradcom, Rosjanom, którzy nam pomagają dźwiękami. Nie zabywajcie nas, podtrzymywajcie nas. Gawalił Jerzy Tyc, a Przestwo Kursk. Там мотор не спад, возьми запорой. Klucz będzie potrzebny. To potrzebny? Klucz. Jaki? Dyszka. A gdzie jest? Nie wiem, w skrzynce, nie? Mała diec, Wowa. Mała diec. Kurwa mać. Odja. Upierdolił.
Здравствуйте. Вас приветствует Jerzy Tyc, командир общества Курск. Сегодня мы закончили ремонт памятника советским танкистам, павшим в городе Галчево. Нашу работу, мою работу, я посвящаю моим друзьям, участникам автопробега «Дороги памяти». Шлю приветы Андреям, Диме, Яне, Наталье и всем остальным товарищам. Я вам обещал восстановить памятник, и я сдержал слово. Он опять красивый. Сейчас покажу. Надпись на табличке гласит: «Павшим советским танкистам». Да. Еще раз всем приветы, желаю удачи, здоровья, говорил Jerzy Tyc, общество Курск, Польша.